Что, ребята, готовим закормочную смесь на сазана. Килограмм пшена и прикормка. Вот это, 2 пакета. В специальную снасть я ее буду погружать. Потом вам позже покажу, как она выглядит. На лодке зайдем, закормим. И завтра будем с утра попробуем там половить, если ветра не будет. Сегодня очень ветреная погода. Но вроде уже начинает стихать ветерок. Сейчас попробую дипером пройтись с понтона, посмотреть, что у нас тут, какой рельеф, какая рыба, где стоит, как она себя ведет, что ест, чем живет, чем дышит. Ну и все в таком духе. После перемешивания каши она стала идеального просто состояния. Супер липкая, супер клейкая. То есть, глина, отлично. То, что нужно для Астрахани. И то, что нужно для того, чтобы вымывалось в течение большого количества времени, там 5-6 часов. То есть на утро канистра будет вымыта и будет все ништяк. А для пущего аромату мы вот эту штуку сейчас сюда зальем. Пол баночки. Не многовато будет? Не, в самый раз. Опа. Разведчик, идет разведчик. Внимание, всем постам, всем по местам. Ха-ха-ха, разведчик номер 1. Вот такая вот снасть. Сейчас целиком забьем ее прикормочкой. С такими кирпичами, сверху буй. Сейчас покажу. Вот такая шняга. Серега хочет опустить. Так, ну вот, в общем, все вот так вот привязано. Сейчас я просто кину и вот поплавок. Вот и все, наш поплавочек с грузиком, с кучей прикормочкой остался. Завтра мы сюда приплывем. Better get it understood. Keep making bangers for the greater good. Benjury can never causing all the static. Might be problematic in your neighborhood. Never quit until the bag is secure. Taking chances you can never be sure. Might be a bit crazy, my mind is obscure, but I wouldn't change it even if I could. There ain't no cure. You cannot save me, it only gets worse. All of this fakeness that I have endured gave me this urge to leave all of a murk. My vision is clear, but my aim is just... Ребят, здорово. Сегодня второй день, как мы в Астрахани. Вчера приехали. Пока разгрузились, пока чуть отдохнули, вот приехали, успели только закормить место. Вот стоит у нас поплавочек, а на поплавке привязана банка 5-литровая, набитая офигительной прикормкой, на шлейф которой у нас уже здесь собралась рыба. Сейчас приехали, с утра встали на точку, точка оказалась свободной. Сейчас будем еще раз дозакармливать дальше. Вчера, значит, была чисто клубника. Чисто клубника. Сегодня будет вот клубника тоже с кукурузкой. Вот такой вот вперемешку, светлая. Мешается с темным. Получается в целом вот такая вот такого цвета прикормка. И сейчас дольем сюда вот этой вкусненькой карамелечки, чтобы рыбка балдела. Пробуем поймать сазана. Вчера, когда приходили на точку закармливать, вот там вон мужики ловят, там ловят, вот там еще ловил. Говорят, что, в общем, последние 6 дней рыба не клюет. Ну, не знаю. Я вот уже 2 мелких поймал, но это, конечно, по местным меркам это не рыба. Ну, посмотрим, удастся ли нам сегодня вытащить сазанчика, приманить его, поставить на точку. Но в любом случае мы будем это место каждый день подкармливать. И в какой-то из дней он полюбас тут встанет. И вы его увидите. Опа, есть контактищ. Есть контактищ. Опа. Не могу поднять. Ну подожди, пусть он устанет. Сейчас мы посмотрим, кто там. Ну, карась большой. Вон он плывет, карась, смотри.
такой монтаж не привык чувствовать. Ну, да, без мата, что ли. На YouTube можно, конечно. О, а вот и сазанчик, ребята. Пусть. Неудобно сюда подтянуть. Уточка высокой длины, да? Сейчас он устанет. Ему надо еще чуть-чуть воздуха хлебнуть. Твою бы не собрать бы. Да, там на грани. Боится, правильно. Хорошо идет. Мотаем поближе. Потихонечку подтягиваем. Какую, а ты видал, аж выпрыгнул. Надо заводить его. А, вот, все. Обездвижен боец. Опа, на базе. По чинам, господа. Вот так, а тут мужики, говорят, ой, по 6 дней, говорит, не клюет. Нет, все там сидит. На что, на кукурузку, да? Причем на маленькую, прям на самый кончик я ее одел. Но клюнул он очень сильно. Чуть-чуть Ну, не естественно. дотащил. У меня вон тоже мелочь там дергает Он какая-то. оторвал, по-моему, мне поводок. Да. Соскочил. Так что Ну ничего, самое главное, рыба-то на месте. Рыба на месте. Ну слушай, ну двушечка, наверное. да не, Ну почти 2. на полторашечку. Давай достанем его над лодкой. Ну да, туда к себе его. А то у меня тут сейчас не, блин, тяжелый. все за это самое. Тяжелый Вот сюда. причем. Опа. На жареху есть. За губу, Коль. Отлично. Ну что, первый наш астраханский сазан. Хорошо засел, да? Из губы шахер вынешь. Сейчас экстрактор дам. Оторвал? Давай я тебе с ним сфоткаю. Первый сазанейра. Да. Есть. Да, сюда. Я не закрывал ворот. Ну, к Андреевне подойди, мы сами закрыть. Опа. Вот это уже приятно. Это на меня срабатывает. Закручено. Вот и я кого-то взял хорошенького. Я уже жду. И, кстати, я бы не сказал, что он чересчур объемный. Карась хороший. Слушай, тоже неплохо. Спасибо. Очень вкусный карась. Очень вкусный карась. Так, ну что, ребята, что делаем, короче? В общем, опять корм у нас вот такой, как вчера, которым закармливали, который вот у нас вот тут вот кормушка долбится. Туда вот такой клубники, сверху вот таким дипом. И вот, пожалуйста, карась хороший. Уже даже соскочил сам. Зарёл. Ага. Такой грамм 600-700.
О, слышь, он без глаза, прикинь, без одного. Поранился, может. Первый раз такую рыбу ловлю. Так, ну что, у нас походу второй сазаняра на подходе. Да не оторвался. Потихонечку. Не спеши, сейчас он чуть устанет. Как там по весу чувствуешь, нормально? Такой же. Опять на кукурузу, да? Ага. На одну. На одно. Бандюэль. Жало прятал. Жало. Насквозь. Я понял. Я карпа в последнее время тоже так стал ловить, жало прячу. Ну давай, друг. Блин, ну сильно тянет, конечно. Ну ща устанет. Давай его подмучи чуть-чуть. О, уже кормушечка. Ух ты. Ага, видишь, фидергам хорошо отрабатывает. И, блин, не поймал. Я думал, он тебе заплыл уже в садок. Двоечника. Не успел опустить. Оба, все на месте. Я вас поздравляю. Со вторым сазаном. Оба. Ой, сейчас я с ним тут разберусь уже. Фу. О, молодец. Вот пробивает, как он сильно пробивается. Привет, сазан. Ну как ты тут? Так, а сейчас мы, ребят, посмотрим, что у нас диппер покажет. Есть ли у нас здесь рыба и сколько ее. Вот диппер сейчас прям рядом с лодкой. Вот что творится. Так, это вот куда я кидаю. 6,1, 6,4. Вот у меня такое ощущение, что мы просто плохо сейчас встали. И мы встали либо на... Что-то поймал? Блин, что-то Димон что-то поймал. Что-то хорошее поймал, да? Ну, сейчас выматываю. Потом мы посмотрим. Сейчас посмотрим. Так, главное, чтобы удочка не ушла. Опа. Вот сазанчик. Красавчик. Как хорошо, маленький.
это я, лошар, не кантара. Все на базе. Тоже на килошечку. Так. 7,7. Семь и семь. Семь и шесть. Слушай, ну перепада нету. 7,5. Вот, смотри, вот сюда надо кидать. Вот тут камушки небольшие. Семь и 3. Во, вот смотри. Вот здесь все стоит. Рыба стоит? Да, вот тут прям стайка. Ну, короче, вот где мы кормили, мы же здесь закармливали. Она сейчас лодку оттащила, получается. Плавают тут всякие каскадеры. И мы, получается, прям стоим на том месте, на котором должны были ловить. Ну, вот она, вся рыба. Вон, смотри, все. Вон, смотри, все здесь. Сейчас я найду место, куда надо кидать. Правее, левее от берега. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Оп. И оп. Опа. Фу. Фу. Так. 1,8. 2,2. Сейчас найдем. Это резкий свал прям. Докуда? Вот здесь начинает рыба стоять. 6,5. 7. 7,3. 7,4. Блин, свал продолжается. Конечно, на свале, блин, стоим. Опа. Так, здесь 11. Надо найти участок ровно у стола. Вот он. Вот он. 11. 10. И 7. 10. 3. Вот подъем, где начинается к берегу. Вот тут вот сейчас будет столик. Во, вот она. О, тут вообще нормальная рыба кипишует. 9. Во, вот сюда надо, короче, кидать, Димон. Уа, вот тут андатры прям плавают. Во, вот сюда. Короче, все понятно. Вот здесь 8 метров, прям вот четко. Вон, смотри. На червячка, ну, целый мешок. Кто там взял на червячка? Ну, да не особо. Карась. Карасина. Да так я его сейчас возьму. Сейчас Ну, червяки рулят. чуть подустанет. Вон он куда задрал. Как бы щука на него, да, прям такая. Ну, вот. Не успел вытащить предыдущую рыбу. Щука откусила бы, я думаю, она успела. Опа, 2 рыбы в садке, в подсаке. Опа. Опа. Ну все, наверное, на сегодня хватит для утра.
Димоныч красавчик. Вытащил трех сазанчиков. Один такой хороший под двушечку. Два поменьше, такие по килограммчику. Но это вселяет надежду, потому что тут до этого мужики 6 дней стояли, ничего не поймали, один сазан на 200 грамм и густера. И вот дядьки вчера стояли, сегодня с утра, у них вообще все глухо. А у нас на прикормочку идет, работает клубничный запах, и иногда спрей дип тоже делаем на наживку. Клюет хорошо на кукурузу, на червя тоже берет. Вот, сейчас едем обедать, по пути еще Димоныч потроллит, еще щучку вам покажем, вот такую здоровую. Так, вот садочек надо снять, посмотрим. И, блин, ёпта, о, килограмм 15 есть. Ведро рыбы вон насадили. Нормально. Сейчас потрясутся мелочь кошкам, карасей на жарку, сазан в морозилку. Вон народ дикарями проезжает, прям на машинах встают на берегу. Палаточки у них, лагерь, и все, и лови себе сколько хочешь. Можно вообще ничего не снимать. There's not a single day that passes, not even one minute can end up. I yearn for the days when I see your face here before me. I long for the times you held me in your arms. Oh, I wish that you were here to give me